Многие знакомы с проблемой дрифта стиков на Sony PlayStation. А вот как это вылечить раз и навсегда. А лечить будем вот такими стиками с датчиками холла. Этот датчик позволяет отслеживать отклонение магнита. Чем сильнее он отклонен, тем сильнее значит нажата кнопка. Просто устанавливаем их в заранее подготовленные места. Все это дело пропаиваем. Когда демонтировали, закрыли алюминиевым скотчем все пластиковые элементы. После проверяем, как они сидят. Так выглядит отмытая плата. И тестируем сначала в специальной программе на предмет отклонения и калибровки. Естественно, мы сделали калибровку, и наш персонаж уже никуда не поворачивается самостоятельно, не бежит, делает ровно то, что нам хочется, и при этом это никогда не изменится. А если залить, просто можно почистить.